столько людей сегодня было у костёле. А и не говорите. Ну, а что ж, свято такое, зеленые свёнки. Каждый ж хочет умолиться до Бога, да попросить, как наша земелька уродила. Так-так. А фасть кермаш, який был. Ой, ты, может, что прикупила там, хвались? Ну, а як же. Там столько сурветков было, хусток. Ну, так вот я не вытримала хусточку себе и прикупила. Какая пригожая, ну, тебе до твару. А еще его образок купила. Во, поглядите, чудовный. Чудовный образок. Ну. А я ж так вот просмаков своей внученьки накупляла. Ну, так треба ж, конечно. А я еще и крыжик купила, в хате поставлю. О, это треба. Ой, чую, уже музыки заиграли. Зараз до меня у хату завитают. Пойдем мы, Маша, с тобой сустракать. Иди, иди, а я до музыку примкнусь, ага. И до тебе припруся. Добро, добро. Со святым вас! Со святым! Со святым! С зелеными свёнтками! Ай, дякую! Жадаем вам усяго, что гоже, а что не гоже, не дай Боже! А еще жадаем, каб земелька уродила, ой, каб у хлеве живёла плодила. Каб усе были здоровые и каб Боженька любил вас. Ай, великий вам дякую! От щирого сердца я вам добра жадаю. И за добрые слова пропоную попробовать нашего кваска. Пришли вы не опошний раз. Ну, внученька, не сейчас тут вам барабанщика. Ну, як? Вот еще мы... Ой, класс, самый раз. Частуйтесь, частуйтесь. Дякую. Ну, а зараз пойдем до березки, а брат справлять, да зеленые светки святковать. А пойдем, девочки, вяночки завивать. А завьем вяночки на добрые годочки. На жито густое, на ячмень колосистый, да на овес росистый. Пришли до тебе, Бярозонька, с яйками да с пирогами. Ну, девчата, завивайте Бярозоньку. Завивайся, Бярозонька, завивайся, кудравая. У поли Бяроза стоя. Зеленую березу завивала,
зараз давай покумуємося. А так давай. Ти кума. І ти кума. Покумуємося. Я кума. І я кума. Поцалуємося. На добрую пам'ять від мене. Так, я так само. Дякую. Ти кума. І ти кума. Покумуємося. Я кума. І я кума. Поцалуємося. На добрую пам'ять. На добрую пам'ять. Ну що, дівчатки, бірозки завіли, покумувалися. Покумувалися. Ага. Час і обход поля робити, каб жито уродило, високе, буйное. Але для гэтага що нам треба? Крульову вибрати. А крульовий повинна бути молоденька, пригожая дівчинка, така, як і у нас природа в гэты час. А ну, ось у нас дівчинка пригожая, Давайте, да. Зараз буде у нас крульова. Прибирати. Ай, яка ж уся зеленая. Пригожая дівчина. Ну що ж, крульова у нас є, а зараз пойдем і поле глядеть. Заради Боже, на жито високе, де на густое. Де крульова ходить, там і жито родить. Так, глядіть крульову. Жито на пиво. Дочка догадала. Синов женить, пиво варить. Хто ви такі? Чого тут ходите? А вход поля робимо, каб жито уросло. А чи ви мене почастуєте? Для гэтага Боженька у нас ёсць. Тримай присмаки і стиражи наше поле, глядзі. Стиражи поле. Дякую. Заради Боже, нажито. Густое да колосистое. Заради Боже, нажито густое да колосистое. Маем просьбу до тебе, русалочка, каб за полем приглядала, каб яно не засыхало и каб вільгаці хапало. Заради Боже, нажито густое да колосистое. Кладите усё, что Бог послал. Вось я каравай принесла, каб силы зберегал усім вам. А я дык яешню. О, якое які... гулянне без яйка да яешню. Яешня, конечно, добра, а я вось боскай моцы прыдбаў. Ой, якое гулянне без боскай моцы. А яшчэ мы вам усім жадаем, каб жыццё было б вясёлым і каб даволі было бы і ежы, і піця. Ой, хлеба, солі, шчасця, долі і ўсяго даволі. Моя молоденька, твой Бог поглядит.
бок поглядела, буля захотела, той бок поглядела, буля захотела. Набил меня немилый, заметаю пухой, а я с тобою и пила, и ела, а я с тобою и пила, и ела, и пила, и ела, ни мне не хворела. Дякую тебе, мой миленький, любой дороженьки, дякую тебе, мой миленький, любой дороженьки, дякую тебе, мой миленький, любой дороженьки. Ну что, посидели, поели. Треба зараз и погулять. Да, треба погулять. А что гулять будем? У Ботяна. Да, а кто Ботяна будет? Ну я им и буду тем Ботяном. Так пойдем, вот погуляем. Будем гулять. Ходит Ботян по болоте, и пару шукает. Кого любит, поцелует, на пене вставает. Ходит Ботян по болоте, и пару шукает. Кого любит, поцелует, на пене вставает. Ходит Ботян по болоте, и пару шукает. Кого любит, поцелует, на пене вставает. Пара за парой! Ну что, дороженькие, погуляли, поплясали, да. Может, уже и досить, пора до дому сбираться. Ой, пора. Дому-то до дому, але хай жито подымется, як лыжка вверх подкинется. Ну, давайте. О, какое жито, высокое, колосистое. Я не помню.